А вы знали, что квартиру с дизайнерским ремонтом можно приобрести по семейной ипотеке со ставкой 3,5%? Магазины, рестораны, бутики, школы, сады, закрытая территория, Гранд-аллея – все это будет в жилом комплексе, то есть работаем и отдыхаем, не выходя из дома. На видео пример того, как будет выглядеть квартира в конечном итоге. Планировки разнообразнейшие, от однокомнатных квартир до больших шикарных пентхаусов. В шаговой доступности 2 больших торговых центра. Трамвайная ветка находится в 5 минутах ходьбы. Один из лучших жилых комплексов Краснодара, а возможно и России. Разнообразнейшие виды рассрочек. Также существует раншевая ипотека. Если вам понравилось данное предложение, пишите слово «Центр» и я отправлю вам подборку предложений по данному комплексу. Подпишитесь на мой канал и поставьте лайк.